Привет, друзья! С вами Истида, я крутой. И сегодня будет новый ролик. Ну, просто вполне он. И сегодня я решил половить рыбочку. Надеюсь, рыбалку удастся. Я объяснял, что квартиру. всякое такое, поэтому вот так. Зараз уже расставлю удочку, сейчас я покажу. Цьому квартира немаленька, там мало інтер'єри, І тут просто такий ставок і озеро. На цьому озері дуже-дуже-дуже багато риб, навіть є карасі, поэтому можна і половити. Зараз я підіберу уточку, для вас пройде секунду, для мене ціла вічність. Все, ребята, я вже закинула уточку. І тут е, е, Типу ловити рибу на цій удочці просто дуже просто. Ця удочка, коли натіпилась за якусь рибу, починає дуже сильно дергатися, потім просто береш, отак от нажимаєш на цей рійчажок, оця от оця штука піднімається вверх і прямо риба тобі в руку падає. Просто ідеальна удочка. Так, ну ладно, буду ловити вже спустя 2 години. Ладно, ладно, яких 2 часа? Спустя 20 минут. Так, уже пройшло 22 минути, і чогось... Я тільки одну рибу поймав. Маленьку, зачем вам показувати вопросик? Ну, в принципі, в принципі, та риба за 22 минути, то нормально. Потому що деякі професіональні навіть, рибаки за час ніяку рибу не впівають. А я за 22 минути, представляєте? Так не маленьку, велику аж. О, что-то случилось. Треба бы нажать. Стоп, почему она не поднимается? А, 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 пчёлы, а, Помогите, помогите. Нет, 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 помогите. Помогите, помогите, помогите. А, а, куда я падаю? Где Кто вы такой? Эх, я уже здесь 500 лет. Я уже весь жесть. ты за предатель несешь? Ай, это нога болит. Я рыбак, как ты. Я ловил рыбу, но меня удочка засосала. А какая фирма? У удочки была f 56380 фирма. Да, поэтому, ну чё? и тоже из этой удочки. Да, блин. Ладно, я пошутил. Я тебя убью. А! -а, -а. <гас> Ч ⁇ дробовик? Какой еще дробовик? На! Фух. Еще одна пуля. На! Ну, все. Тебе конец. Там есть третья пуля. Нет. Только нет. Ну все, прощайся. Фу, я его вроде убил. Нужно идти с этого места. Короче, ребята, а ребята, ай, у меня очень рука сильно болит. Тут кто-то мину подложил, походу это был он. Стоп, погодите-ка, выход? Да неужели выход? Я думаю, я просто подвалился под водой. Сейчас пройду далее и уже буду на выходе. О, Как, как я здесь телепортировался? Ладно, что-то зачеркнуло. Можем мне просто глюкануло очень сильно. Стоп, а кто может, мне позвонить другу? Вот мой супер новый iPhone. Называется iPhone 1. Uh, кирпич, правда? ладно. Так, давай. Может, позвонить Бип-бип-бип. Або нет, время Перезвоните, пожалуйста, позже. Блин, черт. Ладно, этот телефон уже и так и старый. Uh, целых 300 лет. Так мало. Ну ладно, требую уже выкидать. У меня есть новый телефон. Так, все. Бип-бип-бип-бип-бип. Все, ребята, звоним. Номер 666 сейчас отправить. Что? Какой 666? Я, я не могу скипнуть. Я не могу выйти из приложения. Какой 66? Хо -хо -хо. Кто вы? Я, демон, я. Бип-бип-бип. Бип. Теперь я звоню Саше, что за чертовщина. Бип. А нет времени недоступен. Что то было в принципе, Ладно. Ладно, друзья. А -а -а! Как блин нога! Черт! Ай, ай! Кто подложил сюда, чтобы я споткнулся специально? Так да кто это все делает? Ребята, вот выход. Фух, я зараз надеюсь, не телепорт. Я не телепортируюсь, я Да, да, да! Так, ребята, похожий дом какой-то похоже, что это я из прошлого. Погодите-ка. Так, всем привет, друзья, я бы сегодня хотел порыбачить. Прям такой у меня день. Стоп, это же я. Сейчас я попаду туда, нужно его предупредить. Эй, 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 эй. А, а ты еще кто такой? Я Марсал с будущего. Короче, все сейчас объясню. Вот, офигеть. Поэтому не рыбачь. Ладно. Ой, что-то мне плохо. А, Добренькая уточка. Что-то у меня какое-то желание сегодня порыбачить. Стоп, так вчерашь было то же самое. Ладно, не буду сегодня рыбачить. Ну что ж, друзья, вы посмотрели новую серию про страшную рыбалку ставьте лайки, подписывайтесь на канал. С вами всегда я был Мерзов Котой. Всем пока. Скоро, кстати, уже тысячу добьем. Давайте добьем. Всем пока.